Вместе с братьями Винчестерами мы уже повидали немало. Призраков, злых духов, демонов и мифических существ со страниц дневника Джона Винчестера. Но именно с 14 по 16 серии сериал начинает играть по более крупным ставкам. То, с чем Сэму и Дину предстоит столкнуться дальше, удивит даже их самих. Видел этот символ прежде? Никогда. Впервые братья встретятся со злом, которое не прячется под маской монстра и заставит их по-новому взглянуть на саму природу зла. А еще именно в этих сериях появляются первые намеки на тайну Сэма, загадку, ответ на которую зрителям предстоит искать не один сезон. Что со мной, черт побери? Не знаю, Сэм, но мы это выясним. Мы встретимся с одним из самых опасных противников, который будет куда опаснее большинства призраков, встреченных братьями ранее. Именно здесь Сэм и Дин впервые поймут, что за событиями их жизни может стоять нечто гораздо большее, чем обычные призраки и монстры. А впереди их ждет открытие, к которому они окажутся совершенно не готовы. Серия «Ночной кошмар» напрямую подводит нас к теме сверхспособностей Сэма и впервые приоткрывает завесу тайны над главной интригой сезона. Почему именно Винчестеры? И что на самом деле происходит с Сэмом? Вот это мне непонятно. Зачем вещи сны, если я не в состоянии предотвратить беду? Не знаю. Говорю тебе, я все видел. Его кто-то убил, Дин. Запер его в гараже. Кто же, призрак, полтергейст, что? Не знаю, что. Не знаю, откуда у меня эти сны. Я не знаю, что происходит, Дин. В этой серии мы знакомимся с Максом, который оказывается своеобразным темным двойником Сэма. У него понятная для Винчестера история детства и точно такие же способности, но из-за боли, страха и жажды мести его способности поставлены на службу злу. Впервые Сэм сталкивается не просто с монстром, а с отражением самого себя и с пониманием того, во что может превратиться его собственный дар. Сверхъестественному отлично удалось рассказать глубокую и очень личную историю о детских травмах и ужасах домашнего насилия, когда за тихим и благополучным фасадом скрываются настоящие кошмары. В жизни не видел, чтобы так обращались с ребенком. Этот мистер Миллер вечно орал. Швырялся, чем попало, как выпьет, сам не свой. А Макса колотил, как собаку. До крови. Руку ему 2 раза ломал. И часто такое бывало? Считайте, каждый день. И все это сериал оборачивает в привычный антураж загадок, мистики и сверхспособностей, в очередной раз опережая свое время. Ведь история Макса Миллера до боли похожа на сюжет фильма «Хроника» 2012 года, ставшего кассовым хитом. Рассказ о подростке, который получает дар телекинеза и начинает жестоко мстить своим обидчикам, повторил этот концепт с точностью до деталей. Эй, Уэйн! Сверхъестественное одним из первых подняло тему одаренных злом детей. Если большинство комиксов и супергеройских историй убеждают нас, что необычный дар рано или поздно, но обязательно будет использован во благо, то сверхъестественное показывает совсем другую картину. Вы не священники? Макс, что происходит? Молчи. Что ты делаешь? Здесь сверхспособности не делают человека героем автоматически. История Макса Миллера опирается на человеческую природу, и поэтому она получилась более мрачной и реалистичной. Ведь даже неплохие, в общем, люди ломаются под гнетом обстоятельств. И тогда полученный дар становится не средством помощи другим, а инструментом мести. Когда я обнаружил этот дар, я был счастлив. Всю жизнь я был беспомощен. И вдруг такое. Это глубокая, сложная история о тяжелой ноше людей, обладающих сверхспособностями, и сломанных детских судьбах, оказавшихся лишь частью замысла сил зла, смысл которого нам пока еще не открылся. Она погибла в моей детской, пока я спал в колыбели. Как будто я виноват.
Она погибла в детской? Да, в огне. Само название эпизода намекает на то, к чему в итоге может привести подобный дар. В этой серии мы наблюдаем, что происходит с человеком, когда он начинает верить, что ему больше не придется отвечать за свои поступки. Сэм вновь встречает свою недавнюю знакомую и Мэг? Сэм! почти сразу понимает, что все это не может быть простым совпадением. Слишком уж часто их пути начинают пересекаться. Мне кажется, это подозрительно, Дин. Само собой, она на меня не запала. Да нет же. Смотри, я встретил Мэг месяц назад на обочине, и вот она снова в случайном чикагском баре. Падение бывает. Да, бывает, но не с нами. И есть что-то, чего я никак не могу нащупать. Тебе волю дай. Серия «Тень» открывает новую главу в демонологии сверхъестественного и знакомит нас с новой угрозой. На этот раз опасность не предупреждает о своем появлении, а подбирается к жертве практически незаметно, и ни замки, ни щеколды, ни даже включенная сигнализация тут не помогут. Безопасных мест больше нет. Да, дверь на замке. Даже на цепочке пришлось ее резать. И сигнализация включена? Я же говорю, халтурно работаете. В плане операторской работы «Тень», пожалуй, одна из лучших серий сезона. Оператор здесь постоянно берет крупный план героев, визуально подчеркивая светлую или темную сторону каждого. Герои оказываются разделены светом буквально пополам, словно серия постоянно напоминает зрителю о борьбе добра и зла, которая идет не только вокруг них, но и внутри них самих. Мало какой эпизод первого сезона может похвастаться настолько выразительной работой со светом. Особенно символично это выглядит в серии, которая знакомит нас с демонами теней. Здесь тьма становится не просто частью атмосферы, а полноценным участником истории. Зороастрийская символика. Очень-очень старинная. Пара тысяч лет до нашей эры. Означает «дейва». Что за Дэйва? Переводится как «демон тьмы». Зороастрийские демоны восходят к животному миру. Дикие, кровожадные, вроде питбулей. Теперь Тень выводит братьев на того, кто, как им кажется, виновен в смерти их матери. Сэму с Дином снова мысленно приходится возвращаться в свой родной Лоуренс в те времена, когда их жизнь круто изменилась. Месторождение Лоуренс. Именно там демон убил маму. Там все и началось. И Мэг связана с этой нечистью? По-моему, это очевидно. Но я не понимаю, почему именно Лоуренс? И при чем тут этот Дэйва? Да черт его Но знает. перед этим им предстоит усвоить еще один, не самый сладкий урок. Зло не просто существует где-то во тьме. У него есть собственные планы, логика и мотивация, а воля к победе может быть не слабее человеческой. Зачем тебе это, Мэг? Скажи, зачем ты так стараешься? Ради кого? Знаешь, у меня те же мотивы, что и у вас. Преданность. Любовь. Сладкой пилюлей для братьев становится долгожданная встреча с отцом, во время которой мы можем насладиться не только великолепной операторской работой со светом, но и сильной актерской игрой. Папа. Ребята, На этот миг забываешь, что перед тобой всего лишь актеры. Кажется, будто мы действительно становимся свидетелями того, как Сэм и Дин Винчестеры после долгой разлуки вновь встречаются со своим отцом. Однако первые сезоны сериала не зря считаются лучшими. Многие серии здесь воспринимаются как полноценные фильмы, в которых интрига сохраняется до самого финала, а события в любой момент могут перевернуться с ног на голову. Победа нередко оказывается первой, а противник гораздо опаснее, чем кажется на первый взгляд. А тщательно выстроенный план рассыпаться в самый неподходящий момент. И именно поэтому за происходящим так интересно наблюдать. Сила героев и их притягательность заключались не в том, что они слепо шли навстречу судьбе, а в том, что умели извлекать уроки даже из собственных поражений. И если требовала ситуация, были готовы прислушаться даже к противнику, чтобы понять его мотивы и образ мышления. Твоя Мэг была права. Отец уязвим, пока он с нами. Устами Дина создатели словно предупреждают нас. Путь братьев будет куда тяжелее, чем кажется сейчас. И это еще очень мягко сказано. А чем займешься ты, когда все кончится? Это никогда не кончится. Запомни,
Охота — это навсегда. Тем удивительнее, что следующие серии окажутся одними из самых легких, веселых и даже романтичных во всем первом сезоне. В них будет подростковая, молодежная легкость и азарт, как будто и не было морока теней и ночных кошмаров с охотниками. Именно здесь сверхъестественное покажет то, за что его любят зрители до сих пор. Живых персонажей, отличную химию между героями и умение переключаться между ужасом, драмой и комедией так, как многие сериалы не умеют до сих пор. Вперед! Пошел он со своим топором! Об этом Бежи, бежи! Властелин колец! Сэм и Дин будут наслаждаться редкой передышкой, буря уже начнет собираться над их головами. И когда она наконец разразится, прежней их жизнь уже не будет.